Заходим. Кевин, давай быстрее. Вы его убили! Руки вверх! Вверх! Живо! С возвращением. Не бойся, раскачаемся. Я лишь хочу помириться с Беттой Линдси, Фрэнк. Привет. Господи, как же ты выросла. У тебя есть какой-нибудь талант? Не особо. А вскрывать замки? Мама сказала, ты лучший. Нужна помощь, Миллер. Эйприл? Мой босс. Он меня не отпускает и до сих пор бьет. После смерти Кевина мне было не к кому обратиться. Зря я тогда взял его с собой. Без денег мне не начать новую жизнь. Загладь свою вину. Ты совсем спятил? Я в долгу. Не в таком. Еще одна ошибка, и тебе конец. Осторожней там, парни. Бет, ее похитили. Нам надо в полицию. Сейчас же. Отыщи ее. Пока не отыскали тебя. Я должен справиться сам. Брось сюда пушку! А!